مرحبا مشاهدينا، وشكرا لاختياركم قناة حقائق. سنتابع اليوم الحلقة الأولى من أجمل المواقف الإنسانية والعاطفية المؤثرة. لكن قبل مشاهدة الفيديو لا تنسى دعمنا بلايك والاشتراك في القناة، وشكرا. Stop para. دخول كو صدق تتك كتنوا ما هم جيس بولم اي كن نيت ترتا هي هاتو او بارا ترتا هاتا هو كرنبو تايا چان هتاختر juga هيقوا الساعه كاميرا قهلق ايه جبر احسن ما مان دور من برغه ما ياخذ كرسي انت juga هيقا ايه تقول له بو كتبون هيرجع تهربنا ايه هو بقى تهرب اسبوع كمان ايه جبر احسن تهرت غدا كره mana udah mas tahir ya jodoh bareng bu ceketat lebar ceketat jabaras kah dia ngenatang karena ajak kamera berbunyi barak tata mama tak kayak сейчас мы тебя отпустим ну маленький постарайся во весь размер. Ага. Так вот. Ну что, на воду птичку выпускаем. Куда выпускать? Да. Ну и все. Скажи нам спасибо. На 3.
живее всех живых, видишь. Серег, пробуй на лбу отстричь. Ну, вроде нормально, видишь, это самое, перестал брыкаться. Никто не действует, мне кажется. Нет. Еще разок. Давай, давай, давай. Ну, сейчас она выпрыгнет. О, все, ходи. Давай, Рагнар. Охляла, что ли? Давай, беги на волю. О. Прощайте, мадам. Спаситель! Толстый, куда такой? Вон, рогатый, вон. Смотри, рогатый, он белый вился. Вот прям за шею. Она давненько уже здесь, я хочу сказать. Да не. Аккуратней, задняя нога, аккуратней. Я знаю. Серег, руби прям на берете. Я хочу освободить шею маленько есть. На шее надо рогатулину, блядь. Сейчас не освободил, блядь. Саша, держи. Видишь, он впился уже куда-то глубоко. Ты сейчас отрубишь, она уйдет с ним, а потом повесится, блядь. Я даже не знаю, что здесь надо делать. Если сейчас ее отпустишь, она зацепится где-нибудь, как собака, блядь, и повесится. Всем народом прям, она сейчас никуда не денется. Клади, она уже устала, все. Клади. Кладите на бок кладите все. Тихо. Давай, я просто тяну. За переднюю ногу бери кто-нибудь, она упадет. Только не сломайте, а под... У Яни глаза красные, обалдеть. О, служак, Тихо. Надо положить ее, ребят, положить. Положить ее надо. Все, и сзади одну ногу подломать. Все, ну блядь, ну что ж. Вот, все отлично. О, сняли уже. все, подходи. Все, бедолага, беги.
О, молоденькая телочка. Блять, а мне показалось здоровая. Да нет. Какая разница, молодая, большая, блядь. Надо говорить, да? О, как быстро, молодцы. شكرا لاختياركم قناة حقائق. ندعوكم للاشتراك بقناتنا الثانية توب 5. رابط القناة على الشاشة وأسفل الفيديو. لا تنسى ضغط اللايك تقديرا لجهدنا وتشجيعا لنا. نلقاكم غدا في حلقة جديدة. مع السلامة.